Ну вот сегодня соберу листья мати-мачехи за компанию с земляничными. Цветочки уже отцвели, а листики остались или появляются. Кто не знает, то это замечательное средство от кашля. Размягчает бронхи и откашливаешься. Все у нас под ногами. Вся аптека. Надо только знать. Кто не знает, как выглядит мать-мачеха, вот он цветочек. Похож на одуванчик, но нет. Видите, листики другие совсем. Обычно сначала цветы, а потом листья. Думаете, одуванчик? Очень похож. Это все тот же, да, все та же мать-мачеха. Вот видите, листик какой. Такой. На подковку похож. А это такой же с пушинками. Вот мы их посеяли. Ну а кто совсем в листиках не разбирается, вот это одуванчик. А вот листики. Так, они вот такие вот. Конечно же, отличаются от мати-мачехи.